Yamuna Tatashara Gopi Vasanahara
Rasa-rasika kripa mohoya. Rasa-rasika kripa mohoya. Shri Radha Pallava Vrindavana Natavara. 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 Bhakti Vinoda Shraya. Bhakti Vinoda Shraya. Bhakti Vinoda Shraya. Amala Harinam Amiya Vilasa. Amala Harinam Amiya Vilasa. Govinda Madhava Navanitya Taskara. Govinda Madhava Navanitya Taskara. Shri Radha Balabha Vrindavana Natavara. Shri Radha Balabha Vrindavana Natavara. Bhakti Vinoda Shraya. Bhakti Vinoda Shraya. Bhakti Vinoda Shraya. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Gopi Jana Ballabha Giri Bardhari. Jaya Gopi Jana Ballabha Giri Bardhari. Gopi Jana Ballabha Jaya Gopi Jana Ballabha Giri Bardhari. Yashoda Nandana Vraja Janaranjana. Yashoda Nandana Vraja Janaranjana. Yashoda Nandana Vraja Janaranjana. Yashoda Nandana Vraja Janaranjana. Yamuna Kheeravanachari. Yamuna Kheeravanachari. Yamuna Kheeravanachari. Yamuna Kheeravanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Ballabha Jaya Gopi Jana Ballabha Giri Bardhari. Gopi Jana Ballabha Giri Bardhari. Jaya Gopi Jana Ballabha Giri Bardhari. Yashoda Nandana
Yashodanandana vraja janaranjana Yashodanandana vraja janaranjana Yashodanandana vraja janaranjana Yamuna tira vanachari Первый раз я должен сказать, что сейчас мы будем изучать вайшнавское ведическое писание на основе Шримад Бхагавад-гиты. Если кто-то всем понятно, да, для чего мы собрались? Старинное древнее послание учения о Шри Кришне Бхагаване. Om namo bhagavate vasudevaya Om namo bhagavate vasudevaya Om namo bhagavate vasudevaya Om namo bhagavate vasudevaya Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya We're reading Bhagavad Gita, chapter 3, text number 43. Мы читаем Бхагавад Гиту, глава 3, текст 43. Yeah.
Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstab Atmanam Atmana. Samstab Atmanam Atmana. Jahi Satram Mahabaho. Jahi Satram Mahabaho. Kamarupam Durashadam. Kamarupam Durashadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhatmanam Atmana. Samstabhatmanam Atmana. Jahi Satrum Mahabaho. Jahi Satrum Mahabaho. Kamarupam Durashadam. Kamarupam Durashadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhatmanam Atmana. Samstabhatmanam Atmana. Jahi Satrum Mahabaho. Jahi Satrum Mahabaho. Kamarupam Durashadam. Kamarupa Durashadam. Others chant. Пожалуйста, кто-нибудь. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhyatmanam Atmana. Samstabhyatmanam Atmana. Jahi Shatrum Mahabaho. Jahi Shatrum Mahabaho. Kamarupam Durasadam. Kamarupam Durasadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samastabhyatmanam Atmana. Samastabhyatman Atmana. Jahi Shatrum Mahabaho. Jahi Shatrum Mahabaho. Kamarupam Durasadam. Kamarupam Durasadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhyatmanam Atmana. Samstabhyatman Atmana. Jahi Shatrum Mahabaho. Jahi Shatrum Mahabaho. Kamarupam Durasadam. Kamarupam Durasadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhyatmanam Atmana. Samstabhyatmanam Atmana. Jahi Shatrum Mahabaho. Jahi Shatrum Mahabaho. Kamarupam Durasadam. Kamarupam Durasadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhyatmanam Atmana. Jahi Shatrum Mahabaho. Kamarupam Durasadam. Evam Buddhe Param Buddha. Evam Buddhe Param Buddha. Samstabhyatmanam Atmana. Jahi Shatrum Mahabaho. Kamarupam Durasadam. Kamarupam Durasadam. Enough? Okay. Evam. Evam. Так. Так. Будхех. Будхех. Разума. Разума. Парам. Парам. То, что выше. То, что выше. Будва. Будва. Осознав. Осознав. Самстабья. Самстабья. Усмирив. Усмирив. Атманам. Атманам. Ум. Ум. Атмана. Атмана. Одухотворенным разумом. Одухотворенным разумом. Джахи. Джахи. Покори. Покори. Шатрум. Шатрум. Врага. Врага. Махабахо. Махабахо. О могучий руки. О могучий руки. Камарупам. Камарупам. Принявшего образ вожделения. Принявшего образ вожделения. Дурасадам. Дурасадам. Труднодоступного. Труднодоступного. Перевод стиха.
О могучей руке Арджуна, осознав свое превосходство над материальными чувствами, умом и разумом, человек должен обуздать ум с помощью одухотворенного разума, погруженного в сознание Кришны, и таким образом духовной силой побороть своего ненасытного врага — вожделение. Комментарий Шрилы Прабхупады. В третьей главе Бхагавадгиты указан путь к сознанию Кришны, обрести которое может тот, кто осознал себя вечным слугой Верховной Личности Бога и перестал считать своей конечной целью пустоту. В материальной жизни нами движет вожделение и желание господствовать над материальной природой. Стремление к господству и чувственным удовольствием — величайший враг обусловленной души. Но с помощью метода сознания Кришны мы можем обуздать материальные чувства, ум и разум. При этом вовсе не обязательно прекращать всякую деятельность или внезапно отказываться от выполнения своих обязанностей. Постепенно развивая в себе сознание Кришны, мы поднимаемся на духовный уровень и выйдем из-под власти материальных чувств и ума. Сделать это можно с помощью разума, всегда устремленному к чистому «я». Таково основное содержание этой главы. Пока человек не достиг духовной зрелости, он склонен предаваться философским изысканиям или искусственно пытаться обуздать чувства с помощью так называемой йоги. Однако ничто из этого не может его духовно и поможет его духовному развитию. Необходимо, используя высший разум, развить в себе сознание Кришны. Омагьяна тимирандасья гьянанджана шалакая чакшурунмилитам йена тасмай шри гураве намаха шри чайтанья манобхиштам стапитам йена бутале сваям рупа гадам абьям дадати свападантикам Банджехам Шри Гуру Шри Юта Пада Камалам Шри Гурун Вайшнавамсча Шри Рупам Саграджатам Сахаганам Рагунатам Витам Там Садживам Садвайтам Савадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Рада Кришна Падан Сахаганаттам Та Шри Вишакха Витамсча Хе Кришна Каруна Синду Дина Банду Джагатпате Гопиша Гопика Канта Рада Канта Намостуте Тапта Канчана Гуранге Раде Вриндаванишвари Вришабану суте деви пранамами хари прие Ванчакалпа тарубьяща Крипа синдубья эвача Патитанам паваны бьё Вайшнавы бьё намо намаха Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара, Шри Васади Гора Бхактавинда, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. So Arjuna had asked a question to Lord Krishna. He wanted to know, why is one impelled to perform sinful activities, even unwilling, as if engaged by force. Итак, Арджуна задал Господу вопрос: почему же человек все-таки совершает греховные поступки? Какая сила движет им, даже если он этого сам не желает? A very important question, because we're often in this situation ourselves. Это очень частая ситуация. Так происходит с каждым из нас. Right, sometimes we do things we didn't really mean to do it, but it somehow it just happened. Скажите, что так действительно часто происходит. Мы не собирались этого делать, но так произошло. Yeah. Is it possible? Could happen to any of us here? С вами такое могло случиться? Yes. Yeah, right. Why does it happen? И почему же это происходит? So Krishna explains the cause. Actually, the cause is because our hearts are not clean. И Господь Кришна объясняет, что причина этому, что наше сердце нечисто. In our heart there is lust.
В нашем сердце есть вожделение. It's not only in the heart, it's in the senses, it's in the mind, and it's in the intelligence. И это вожделение, оно не только в сердце, оно в уме, оно в чувствах, и оно также в разуме. So Krishna is very kind to us in this chapter. Господь очень добр к нам в этой главе. He's telling all of us who is the enemy. Он всем нам объясняет, кто наш настоящий враг. Just like, you know, when you go to, when you travel these days, there's so much security because they're very worried about terrorists. Например, как вы сейчас путешествуете по странам или даже по нашей стране, и здесь очень много у нас охраны, которая нас предупреждает о том, что могут быть террористы. You don't have too much problem in Russia. You're lucky. Ну, у нас в России не так много проблем с этим, нам повезло. But in Europe there's a lot of problems, and in America they're very worried. Но в Европе очень много проблем с этим, также в Америке от этого страдают. Because there's a lot of terrorists who want to blow everything up. Там очень много террористов, которые пытаются все взорвать. So this lust is like the enemy. И так это вожделение — это враг. You know, the American government's always looking for these terrorists. Ну, как вы знаете, американское правительство всегда находится в поисках этих террористов. They went to a lot of trouble to find that one man who... What was the name of that one man? The man who had sent people to blow up the Twin Towers in America. Они искали очень долго этого человека. Можете вспомнить, как его зовут, который взорвал башни две в Америке? Как Бен Ладен? Бен Ладен. Yeah, right. Yeah, Бен Ладен. Да. So America wanted him dead or alive. И американцы хотели заполучить его живым или мертвым. And they were giving $1 million reward. Миллион. Миллион долларов давали тому человеку, который бы его поймал. They were very anxious to get him. Они были полностью сосредоточены на том, чтобы поймать его. So the same way, we don't have a Bin Laden, but we have an enemy. Ну, слава богу, у нас нет Бен Ладена, но у нас есть вожделение. And the enemy is lust. И наш враг — это вожделение. And we have to get it. И нам нужно его поймать. Нам нужно его уничтожить. Dead or alive. Нам нужно поймать его живым или мертвым. Надо поймать его. Where is it? И где же он? Krishna says it's in the senses, it's in the mind, and it's in the intelligence. Господь говорит, он в сердце, он в чувствах, он в уме и он в разуме. Why is it such a bad enemy? И почему же это такой злобный враг? Because it's not just only lust, but it's lust which transforms into anger. Это не просто вожделение, это вожделение, которое трансформируется в гнев. Right? From lust comes anger. Именно из вожделения рождается гнев. Do you ever get angry? Вы когда-нибудь злились? Yes. Well, just sometimes. Это иногда, да? So why do we get angry? И почему же мы злимся? Because lust is there. Потому что в нас есть вожделение. When we don't get what we want, we become angry. Когда мы не получаем то, чего мы хотим, мы злимся. And when we do get what we want, we want more. We didn't get enough. Но когда мы получаем то, что мы хотим еще больше. Мы никогда не будем удовлетворены. We become greedy. Мы становимся жадными. Krishna will say in the 16th chapter or 17th chapter, three gates to hell: lust, anger, and greed. Господь скажет в 17 главе, есть три ворота в ад. Это вожделение, гнев и жадность. Every sane person should avoid these things. И любой святой человек должен избегать этих трех качеств. And the anger and the greed, they're coming from lust. И гнев и жадность, они рождаются из вожделения. It is the big problem is this lust. То есть
Главная, основная проблема – это вожделение. Therefore, in this verse, Lord Krishna says, it is the all-devouring sinful enemy. Как Господь в этом стихе говорит, что это самый наш главный непреодолимый враг. Дурасадам, very formidable, very powerful enemy. Он говорит formidable, да, Дурасада, очень могущественный враг. Means not easy to defeat this enemy. Это значит, что его очень сложно победить. How to conquer over this enemy lust? И как же победить этого врага, вожделение? Krishna gives us a formula how to do it. Господь дает нам для этого формулу. He says we have to regulate the senses. Regulate the senses. Господь говорит, мы должны контролировать чувства. Controlling the senses is very essential to conquer over lust. Контроль чувств является основным для того, чтобы контролировать вожделение. A devotee's lifestyle is meant to be regulated. Весь образ жизни преданных направлен на то, чтобы регулировать чувства. Actually, everywhere, if you work in a job, there's some regulation: the time you have to come to work, the time you go home. Даже на работе, там вы тоже попадаете под определенное регулирование. В одно время вы приходите на работу, в какое-то время вы только можете уйти домой. You go to school, there's regulation, they give you a timetable. Вы приходите в школу, и там опять есть расписание. You don't get a job and they say, oh, just come when you feel like it, just anytime you like, come. Вы не найдете такую работу, где вам скажут, да, приходите, когда хотите. Oh, yeah, you want to study in our school? Very good. Just come when you feel like it. Или в школе вам скажут, ну как хотите, так тоже можете посещать занятия. Nobody says like that. Никто вам такое не скажет. So also in Krishna consciousness there is regulation. И также в сознании Кришны есть определенные правила. We have regulative principles. Для этого у нас есть регулирующие принципы. What you should do, what you should not do. Что нам следует делать, что нам следует избегать. Those people who are in the mode of passion and ignorance, they don't have any regulations. Те люди, которые находятся в гуне невежества или во страсти, у них нет никаких правил и ограничений. They do not know what they should do, they don't know what they should not do. Они не знают, что им следует делать, а что им не следует делать. They do everything. Они просто делают все подряд. So, Prabhupada explains, Krishna consciousness is to change that thinking. И Шрила Прабхупада говорит, что сознание Кришны, оно должно поменять такое мышление. We train people, we by Krishna conscious program, we learn what we should be doing, what is the proper activity, the proper behavior. Благодаря программам сознания Кришны мы начинаем понимать, как мы должны себя правильно вести, что мы должны делать. And by regulating the senses, then the mind becomes peaceful. И когда мы контролируем чувства, наш ум становится умиротворенным. We're able to conquer over the enemy of lust. Тогда мы сможем победить этого врага вожделения. But it's a battle. Но это битва. Because we have been in the material world a long time. Потому что мы здесь, в этом материальном мире, уже так долго. And we have had many births in this material world. И мы здесь так много раз уже рождались. And all of these births, we have been serving the senses. И каждое рождение, все, что мы делали, это служили чувствам. Это значит, что мы очень обусловлены тем, что постоянно наслаждаем свои чувства. Мы обусловлены тем пониманием, что этот мир предназначен для нашего удовольствия. And Krishna, when we come to Krishna consciousness, we learn something different. Но в сознании Кришны мы узнаем совершенно другие вещи. So take some time to change our thinking. Итак, иногда нужно менять наше мышление. We hear, and then we often forget. We have to be reminded. Итак, мы здесь, но мы все равно часто об этом забываем. Нам нужно об этом напоминать.
we have to constantly remind ourselves, I am the servant of Krishna. Мы должны постоянно себе напоминать, я слуга Кришны. Just like we put on these neck beads around the neck, the Kunti Mala. Например, как мы носим канхималы на шее. Prabhupada said, just like dog collar. Прабхупада говорил, что это как ошейник собаки. We are the dog of God. Мы собаки, верные собаки Господа. So, everybody has to identify their dog with the collar. We also have our dog collar. То есть на любой собаке есть, Господи, как я только что сказала, ошейник, и точно так же и на нас. So, being the servant of Krishna, of course, some people feel, oh, I don't want to be the servant, I want to be the master. I've been the servant long enough. Но некоторые люди думают, я не хочу быть слугой, я хочу быть господином, я довольно уже наслужился. Being the servant, everybody treats me very badly. Когда я служу кому-то, ко мне так плохо относятся. I don't get any pleasure, I don't get any comfort or satisfaction being the servant. Я не получаю никаких удовольствий, никакого комфорта, никаких чувственных наслаждений. So if I have to be the servant in the spiritual world, eternally the servant, wow, that's terrible. А в духовном мире я буду слугой вечно, так это просто ужасно. We're thinking, I want to be the master. И человек начинает думать, я хочу быть господином. And of course, many people are all trying to be the master. И, конечно, много людей пытаются строить из себя господина. But trying to be the master, we will become a man, we may become a master, and then someone else will become our master. They'll kick us out, they'll take our position. Да, на какое-то время мы можем стать господином, но у нас скоро появится над нами другой господин, который нас столкнет с этого места. How long can we remain the master? Как долго мы здесь сможем оставаться господином? You become a big man, then the next life, where do you go? Даже если вы станете каким-то значимым большим человеком, то в следующей жизни кем вы будете? Prabhupada has one disciple. His name is Alfred Fort, and he's initiated as Ambarish Das. У Шрилы Прабхупады был ученик, которого звали Альфред Форд, и он был инициирован как Амбариша. So his grandfather was Henry Ford. He was the founder of the Ford Motor Company. И его дедушка, это был знаменитый Генри Форд, который основал эту компанию Motors. So he describes when he first met Prabhupada. Alfred Ford describes when he first met Prabhupada. He became a devotee. Alfred Ford became a devotee. He got the books and he got to meet Srila Prabhupada. И когда Альфред Форд первый раз получил книги, он захотел встретиться со Шрилой Прабхупадой. So Prabhupada said to him, "Oh, you are Henry Ford's grandson." И первое, что сказал ему Прабхупада, "О, так ты внук Генри Форда." And he was thinking, "Oh, Prabhupada knows me." И он был так счастлив, "О, Прабхупада меня знает." And then Prabhupada said to him, "Where is Henry Ford now?" И где твой Генри Форд сейчас? Был его следующий вопрос. And then Alfred Ford said, I became very small. И Альфред Форд говорит, в этот раз я почувствовал себя таким маленьким. Because he knew that his grandfather would not have a very nice situation. Потому что он знал, что сейчас его дедушка находится в не самом лучшем положении. Somebody is very rich in this life, next life. Maybe very, very poor or very unfortunate situation. Люди в прошлой жизни могли быть очень богаты, но в этой жизни они получают как очень бедные. Они живут в бедности или в плохой обстановке. One man became the prime minister of India. Один человек был премьер-министром Индии, премьер-министром. He was so powerful. He was controlling the whole of India. Он был очень могущественным, он контролировал всю Индию. But when he died, they asked the astrologers to predict, where is he now? What's his next birth?
И когда он умер, астрологи предсказали, кем он родится в следующей жизни. Они сказали: «О, он родился с собакой в Швеции». Sweden, Швеция. Yeah. Mm-hmm. Just see. One minute you're the very big man, the master of many people, everyone serving you. Next minute you become the dog. Смотрите, в одной жизни вы контролируете целую страну, вы премьер-министр, на следующей жизни вы собака. There's a story how Lord Rama, when he was the king of Ayodhya, anybody who had any complaint, they could come to him. Есть одна история про Рамачандру, который был царем Айодхи, и в его царстве, если у кого-то были жалобы, то этот человек приходил к царю. He was the perfect king. Он был идеальный царь. And he wanted everybody in his kingdom to be happy, to be satisfied. И он хотел, чтобы каждый человек был счастлив в его царстве. He said, anybody got any complaint, you come, you can come. The door is open to my palace, you can come and tell me. Он говорил, если у кого-то из вас есть хоть какие-то жалобы, мои двери всегда открыты, приходите и жалуйтесь. Nobody ever came. И никто даже не пришел. But one day, a dog came. Но однажды пришла собака. And the dog had a wound on his head. И у этой собаки на голове была рана. And so Lord Ramachandra said to the dog, "What happened to you?" Тогда Господь Рамачандра спросил, что случилось? And the dog said, "A brahmana hit me." Он сказал, эта собака сказала, браман ударил меня. Lord Ramachandra ordered, "Bring that brahmana here." Господь Рамачандра приказал, приведите сюда этого брахмана. They brought the brahmana before Lord Ramachandra. Lord Ramachandra asked the brahmana, "Did you hit this dog?" И когда привели этого брахмана, Господь Рамачандра спросил, ты ударил эту собаку? The brahmana said, "Well, I was begging. Brahmanas, they live by begging. So he said, I was begging. Nobody was giving me any chance." И тогда Браман сказал, я собирал пожертвования, но никто не давал мне их. So I was in a bad mood. И у меня было плохое настроение. I became angry. И я разозлился. The dog came, started to bark at me. Тут подошла собака и начала лаять. I hit it. И я ударил ее. So Lord Rama said, "Oh, this is very serious. You should be punished for this." И Господь Рамачандра сказал, о, это очень серьезный проступок, ты должен быть наказан. So Lord Ramachandra thought for a minute, and then he said, "Punishment is, you should become the head of the ashram." И Господь Рамачандра задумался на минуту. После этого он сказал, "Ты станешь президентом храма." You have to take charge of the temple. Ты будешь отвечать за храм. And people were thinking, "What? I thought you were going to punish him." И люди вокруг ничего не поняли. Они спросили, ты же собирался наказать его? А вместо этого назначил его президентом храма? Но собака сказала, это хорошее наказание. Он говорит, я в прошлой жизни был президентом храма. It's very dangerous thing to be in charge of a temple. Это очень опасное положение быть президентом храма. Because when you're in charge, you'll get angry at people. Потому что когда ты отвечаешь за многие вещи, ты начинаешь злиться на людей. And when you get angry at people, you commit offenses against them. Но когда ты на них злишься, ты можешь их оскорбить. And then you get the reaction next life, you may become the dog. И ты получаешь свою реакцию, в следующей жизни становишься собакой. We have to be very careful. Итак, нам нужно быть очень осторожными. In the material world, people are all trying to conquer over this material energy. We think this world is for our enjoyment. Люди в этом мире постоянно пытаются завоевать этот мир. Они думают, что он для их наслаждения. We have to learn to use everything for Krishna. Мы должны помнить, что мы должны использовать все только для Кришны.
We come to this world with nothing, and we leave with nothing. Мы приходим в этот мир ни с чем и уходим также с пустыми руками. But when we come in this world, our hand is closed. И когда мы приходим в этот мир, наши руки, они сжаты. If you see a little baby when they're born, their hands are closed. Если вы когда-нибудь видели новорожденного, то его руки всегда сжимаются. So when we come in this world, we are coming to fill our hands, to take things in our hands. Когда мы приходим в этот мир, у нас сразу такое настроение все схватить, взять в руку. But when we leave the world, we open them. Но когда человек покидает тело, его руки всегда открыты. I have to leave everything. Нам приходится оставлять все. So we have to understand our position in this world. Итак, нам нужно понимать свою позицию, свое положение в этом мире. Krishna consciousness helps us to make us aware of our duty. Сознание Кришны дает нам понять, чем мы должны заниматься. Lord Chaitanya taught also. Jivarsva rupahaya nitya Krishna das. The living entity is eternally the servant. Господь Чайтанья говорил, что мы вечные слуги. To be the servant is glorious position. Быть слугой — это очень высокое положение. We said, if you're in charge of the temple, to be the master, very big problem. Но мы только что сказали, что быть президентом храма, занимать высокое положение — это очень большая проблема. Three things very difficult to take care of. One, to take care of cows. Very difficult. Итак, есть три вещи, которые выполнять очень сложно. Первое — это заботиться о коровах. Если вы плохо будете ухаживать за коровой, то у вас будут серьезные последствия реакции. Вторая очень важная вещь — это служение божествам. Если вы делаете это недолжным образом, у вас также будут негативные реакции. Some people like to collect many deities. They collect shalagrams and so very dangerous. Некоторые люди устанавливают у себя несколько пар божеств, еще заводят шалограмм. Это очень опасно. If you don't worship them correctly, you will get reactions. Если вы не будете совершать служение правильным образом, вы получите реакции. And also taking care of devotees. И третья вещь — это забота о преданных. Devotees are very dear to Krishna. Так как преданные очень дороги Кришне. And if we don't take care of the devotees properly, Krishna will not be pleased. И если мы не будем заботиться о преданных, Господь не будет доволен. Lord Krishna says, Namo Brahmana Devaya Go Brahmanya Hitaya Cha Jagat Hitaya Krishnaya Govindaya Namo Namaha. Lord Krishna is very dear to the cows and the brahmanas. Итак, коровы и брахманы очень дороги Господу Кришне. So we have to be very careful taking care of the cows, the brahmanas, the devotees. Devotees are all brahmanas. Итак, мы должны заботиться об этих трех вещах: о коровах, о вайшнавах, брахманах и о божествах. There's a story when the devotees first came from America and Europe. They went. Prabhupada took some devotees to India with him. Итак, есть такая история. Однажды Прабхупада приехал в Индию с преданными из Европы и Америки. So there was one couple there, Shamsundar and his wife Malati, and they had a young child. They had a daughter, very young. She was only 2 or 3 years old. И среди них была супружеская пара, это Шьяма Сундар и Малати, и у них была маленькая дочка, примерно 3 лет. Three years. Yeah. Трех лет. So they were traveling, going to different places with Prabhupada, doing programs, chanting, preaching Krishna consciousness. И они вместе со Шрилой Прабхупадой ездили по разным городам, устраивали программы, проповедовали. So Malati was describing, she said one time, They came to one place, and she said she was carrying in one hand her daughter, and in the other hand she had her luggage. Итак, это рассказывает Малати. Однажды она пришла в одно место, и в одной руке у нее была дочка, а в другой руке у нее был багаж.
And she said, somebody, this Indian person came and they brought this cloth they wanted to give to Malati. И их встречали преданные, они принесли одежду, они хотели дать это Малати. It was a present she, somebody wanted to give her. Это был для нее сюрприз, они хотели что-то подарить. And she was trying, she was saying, no, no, I don't want it because, you know, I have enough to carry, I'm traveling, I have my child, I have my luggage, I can't carry more things. Но Малати стала отказываться, она сказала, нет, ну, я не могу, у меня так очень много вещей, у меня так столько много багажа, нет, я не могу это взять. And Prabhupada came over immediately, and he took the thing back, and he apologized to the Indian person who was. He said, "Please forgive her. She does not know." Но Шрила Прабхупада тоже подошел, взял эти одежды, забрал эти одежды у них и сказал, извините, она не знала. Он начал извиняться. She is Brahmana. It is her duty to accept everything given to her. Он сказал, она браман, это ее брамине, это ее долг принимать. So Prabhupada was explained, somebody gives you something, you must take it, you're a brahmana. Таким образом Шрила Прабхупада объяснил, да, ты браман, ты должна принимать это, когда тебе что-то дают. So brahmanas are devotees, they're very dear. Брахманы — это и есть преданные, они очень дороги Господу Кришне. So we have to deal with devotees very carefully. И поэтому нам нужно быть очень внимательны в своих отношениях с преданными. And if you don't take care, then you don't know what will be your destination in the next life. Если мы не будем думать, что мы делаем, то неизвестно, где мы окажемся в следующей нашей жизни. Jiva Goswami tells a story about the king's son. The astrologer came to the village, first of all. The astrologer came to the village and different people came. They brought their sons, they brought their children with them. They wanted to know their future. Итак, who said the story? Jiva Goswami. Jiva Goswami рассказывает историю, как однажды к астрологу пришли люди, чтобы узнать, что будет дальше с их будущим. Там был сын царя. So the first person was the king, and he brought his son. And the astrologer blessed him. May you live forever. Don't die. Итак, там собралось несколько царей, и первому царю астролог сказал, живи долго и никогда не умирай. And then the next person who came was coming from the forest. He was living in the forest with his son. And they were doing austerities, living in the forest. He was a rishi, a sage, and he had his son with him. И второй человек, который пришел к этому астрологу, он жил в лесу, он совершал там аскезы, у него также был сын. So he blessed the son of the sage. May you die soon. И астролог дал ему следующее благословение: умри в скором времени. And then the devotee came with his son. И третьим пришел преданный со своим сыном. And he said, blessed son of the devotee, does not matter if you live or if you die. И тогда астролог сказал, неважно, будешь ты жить или умрешь. And then a butcher came with his son. И тогда пришел мясник со своим сыном. And the astrologer told him, don't live and don't die. И этому человеку он сказал, не живи и не умирай. So they were puzzled. They could not understand the blessings. Все они стояли в раздумьях. Они не понимали, что значат эти благословения. So he explained that the king's son, because he's the son of the king, he enjoys all money and all freedom. He does many bad things. He has very bad habits, very sinful. But he's the king's son, and he's enjoying. But in next life, he will have a very bad birth. И тогда астролог стал объяснять. Сын царя, он наслаждается жизнью, у него есть все богатства, и из-за этого он совершает очень много проступков, и он будет наказан в следующей жизни, поэтому ему лучше не умирать. Next life he will have to suffer for all of his sins. В следующей жизни ему обязательно придется страдать за все эти вещи. And then the next person was the sage, he's living in the forest. They're doing great austerity. They just eat what grows in the forest. They don't go to supermarket to buy everything.
Второй же человек, который жил в лесу, он совершал суровые аскезы, он питался только тем, что растет в лесу. Он не мог спокойно пойти на магазин и купить, что ему нужно. Но он никогда вреда никому не причинил. И так как он совершал так много аскез, то в следующей жизни у него будет очень хорошее рождение. So he blessed him. May your death come soon. И тогда он дал ему благословение, умри в скором времени. And for the devotee's son, every day he's eating prasada, and he's hearing the holy name, seeing the deities. So he has a very good life. Преданному он сказал, ты каждый день вкушаешь просад, служишь божествам, поэтому не важно. Даже если ты умрешь, то в следующей жизни или там ты будешь совершать то же самое. So it does not matter if you live or if you die. Поэтому нет разницы, будешь ты жить или умрешь. But the butcher's son, every day he is living in hell, killing the animals. And the next life he will go to hell. Но жизнь мясника, она уже подобна аду. Он каждый день совершает ужасные вещи, и он после смерти также пойдет в ад. So he said, don't live, don't die. Поэтому ему лучше не жить и не умирать. So we should understand how fortunate is the devotee. Мы должны понять, насколько удачливы преданы. That every day by his devotional activities, if he is regular in hearing and chanting, then his life is very auspicious. Каждый день, благодаря преданному служению, благодаря повторению и слушанию, жизнь становится. He does not have anything to worry about. Жизнь становится очень благоприятной. Ему не нужно думать о многом. He's already above the ocean of. He's crossed over the ocean of material existence. Он уже пересек океан материальных страданий, материального существования. So when we surrender to Krishna, then the ocean of the material existence becomes a tiny amount of water. Когда мы предаемся Кришне, океан становится таким же крошечным, как оставленное, да, когда копытца. Да? Before we surrender, we're thinking, oh, it's a big ocean. I need a big boat to cross the ocean. Еще когда мы не предались, мы думаем, перед нами бескрайний океан, как же я его пересеку? But once we surrender, that ocean becomes tiny, just like the water in the footprint of a cat. Но когда мы предаемся, этот океан становится не больше водички, оставленной от копытца. Very easily we can cross over the ocean of material existence. Очень легко мы можем пересечь этот океан материального существования. So Krishna consciousness is so nice if we use our intelligence to come to the spiritual platform. Итак, сознание Кришны — это замечательная практика. Но мы должны понять, как нам подняться на духовную платформу. We want to apply this knowledge. Мы должны знать, как применять эти знания. Krishna consciousness is not just for only reading the books, but we have to practice what is told. Сознание Кришны — это не просто значит читать книги, это значит делать, что там сказано. There's a story about one great sage who came for a meeting. There was to be a meeting of all the great sages. Есть одна история о мудреце, который вернулся с собрания мудрецов. And this sage was very ugly. His body was very twisted. И этот мудрец, он был очень страшный. Его тело было исковеркано, изуродовано. And when he came for the meeting, there were some sages there. They were looking at him and they were laughing at him because they thought, oh, he looks so ugly, so horrible. И когда этот мудрец пришел к собранию мудрецов, все мудрецы стали над ним смеяться, потому что он был таким страшным. But the sage said to them, oh, I thought I was coming to a spiritual meeting. Но этот мудрец сказал им, я думал, что я пришел на духовное собрание. You're all on the bodily platform. Вы все находитесь на материальной платформе, на телесной платформе. Why are you looking? Why are you worried about the body? Почему вас волнует мое тело? We are supposed to be sages practicing spiritual life.
мудрецы должны практиковать духовную жизнь. So he could see that they were not actually realized in their practice of spiritual discipline. И тогда он понял, что эти мудрецы, их знания не реализованы. We have to not only know, we have to apply this knowledge. Мы не должны просто знать, мы должны применять это знание. We have to practice what we preach. Мы должны практиковать то, что мы проповедуем. Right? If the teacher says don't smoke, and he's smoking, not very good teaching. Если учитель говорит не кури, но сам курит, то это учение не подействует. We have to show the right example. Мы должны показывать правильный пример. So Srila Prabhupada is our acharya, the founder acharya. Итак, Шрила Прабхупада, он был ачарьей, основателем. Acharya means one who teaches by example. Ачарья — это значит тот, кто учит своим примером. And we are all the descendants of Srila Prabhupada. We are representing Srila Prabhupada. И все мы являемся последователями Шрилы Прабхупады. Мы представляем собой Шрилу Прабхупаду. So we also have to teach by our example. Поэтому мы тоже должны учить своим примером. We have to create a very pure, loving, caring atmosphere. Мы должны создать любовную, дружелюбную атмосферу. We have to give up pride. We have to give up envy. Мы должны отказаться от гордости, от зависти. We have to conquer this enemy, lust. Мы должны победить этого врага, вожделение. And we can do it by cultivating this spiritual intelligence. И мы должны развивать его благодаря духовному разуму. Intelligence is higher than the mind. Разум выше, чем ум. Right? The senses are like horses on the chariot. Лошади подобны, чувства подобны лошадям в карете. The mind is the reins. Ум — это вожжи. The driver is the intelligence. Но тот, кто управляет, — это разум. And the passenger on the chariot — the soul. А человек, сидящий в этой карете, — это душа. The chariot — material body. А сама колесница — это материальное тело. We need a good driver. Нам нужен хороший возничий. Who is Arjuna's driver in the battle of Kurukshetra? Кто был возничим Арджуны на поле битвы Курукшетра? We have to let Krishna drive our chariot. Мы должны выбрать Кришну нашим возничим. Right? Krishna's in the heart, the super soul. Кришна как сыр душа находится в нашем сердце. He's seated next to our intelligence. И он сидит рядом с нашим разумом. So we have to use our intelligence to take guidance from Lord Krishna. И мы должны использовать свой разум, чтобы получить наставление от Господа Кришны. Krishna is speaking to us here in Bhagavad Gita. И Господь говорит нам здесь, в Бхагавад-гите. We just have to try to follow His instructions. Мы просто должны следовать Его наставлениям. Okay, any questions? Есть вопросы? Yes. Mm-hmm. Правда? Иногда мы слышим от преданных, у меня уже вожделения нет. Значит ли это, что даже так человек серьезно посмотрит, у меня уже нет, я уже избавился давно. Или давно в движении, или по возрасту Значит ли это, что он в опасном положении, Sometimes people say. Sometimes we can hear from some devotees that the person can say, "Oh, I have no lust." Maybe because of his age, maybe because of something else, maybe because he is long in Krishna consciousness. But sometimes we can hear it that someone has no lust. Does it mean that this person in dangerous situation? Yes. Yeah. If we're thinking we don't have lust, then it's a dangerous situation.
Да, если мы думаем, что у нас нет вожделения, то мы находимся в опасной ситуации. Because if we are thinking we don't have lust, then we think I can do what I like. I don't need to be regulated. Потому что если мы думаем, что у нас нет вожделения, тогда мы начинаем думать, что нам не нужны правила, я могу делать все, что я захочу. My heart's already clean. I don't need to chant Hare Krishna. Человек начинает думать, мое сердце уже чисто, мне не нужно повторять Харе Кришна. I don't need to do sadhana. Мне не нужно следовать садхане. I've already perfected everything. Я уже совершенен во всех отношениях. So this is very dangerous situation. Это очень опасная ситуация. It is not the mood of our acharyas. Это не является настроением нашего ачарьи. Just like Narottam Das Thakur, very great devotee, he prays to Lord Chaitanya that there's no one more fallen than me. Как, например, Нарадам Дас Такур, великий преданный, он молился Господу Чайтанье, нет никого более падшего, чем я. You know this song? Шри Кришна Чайтанья Прабху Дая Кара Море Тома Бина Кетая Лу Джагата Самсаре Патита Павана Виту Тава Samapatita Prabhu Napaibya. He's saying, you are Patita Pavan. You have come to deliver the fallen. I am the most fallen. You should save me first. Он поет, ты Патита Павана, ты спаситель падших душ. Я падшая душа, меня спаси. In the Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraj, another very great devotee, he has written, he said, I am lower than a worm in stew. Кавирадж Госвами в Читании Чаритамрити пишет, я более ниже, чем червяк в навозе. Anyone who utters my name loses all their pious activities. Любой, кто назовет мое имя, теряет все свое благочестие. Anyone who just sees my face becomes contaminated. А если увидит мое лицо, то становится загрязненным. This is Krishna Das Kaviraj. He's a such great devotee. He wrote about all the pastimes of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Кришна Кавирадж, он написал столько книг о играх Господа. So all of these acharyas, they're teaching us by their example. Все эти ачарьи, они учат нас своим примером. They're telling us, don't ever think we're so pure, don't ever claim you're pure or you're free of lust. Они нас учат, никогда не думайте, что вы свободны, никогда не думайте, что ваше сердце чисто. Шрила Прабхупада said, because I am honeycombed with faults, therefore I see faults in others. Шрила Прабхупада всегда говорил, так как я загрязнен, то я вижу эту грязь в других. Is that right? Это так? Because I'm honeycombed, it means because I have faults everywhere, and everywhere in me. Honeycomb, what is it, honeycomb? Улей. Just like bees in honey. Okay. It means it's everywhere, I'm full of faults. I have faults all over. Therefore, I see faults in others. Так как я как будто улей наполнен этими осами, наполнен этими недостатками, поэтому я вижу во всех других эти недостатки. So devotee never thinks that, you know, devotee will be very careful to say, never to say anything like that, that I'm free of lust, I don't have lust. Поэтому преданные должны быть очень осторожны, никогда не говорить так, что я полностью свободен, мое сердце полностью чисто, оно свободно от вожделения. The fact that we have taken birth in this material world indicates our contaminated condition. Именно то, что мы уже родились здесь, в материальном мире, показывает то, что мы загрязнены. If we were not lust, if we had no lust, we would not have taken birth in this world. Если бы у нас не было вожделения, мы бы не родились в этом материальном мире.
можно, ну, бывает, что ты замечаешь, да, нам можно контролировать, да, грубое какое-то вожделение, там, как-то еще, но так, можно сказать, что оно в тонкое, какие-то в тонкие вещи переходит, например, мы видим, есть желание других эксплуатировать, да, например, или самолюбование какое-то вместо киртана для божеств, как бы, ну, поешь, как бы, как рисуешься, это можно сказать, что это вот оттуда идет, те корни какие-то. Okay, we have to control the gross lust, and all of the devotees do it, but there exists subtle lust, and again it can express in such things like self-loving while doing kirtan, not for deities, just devotees think how good am I, how good my singing. А еще какой пример приводили, кроме как пение? Or person try to explode other devotees in some way to control devotees. Пробую спрашивать прямо само определение слова вожделением, что оно означает? Какие-то признаки там или? And could you give the definition of lust? What does it mean in other words? Lust means trying to lord over the material nature. Вожделение — это значит быть поглощенным материальной природой. Lust means trying to enjoy something separate from Krishna. Вожделение — это значит пытаться наслаждаться чем-то отдельно от Кришны. Его какими-то энергиями. Да, то есть his energies. Yeah. To enjoy his energies without Krishna. Yeah, that's right. Да. Of course, lust is subtle. It manifests in the form of sense gratification. И, конечно, вожделение тоже проявляется в тонкой форме, а в виде чувственных наслаждений. Now, Krishna is also lusty. Но Кришна тоже бывает подвержен Krishna вожделению. Krishna is supremely lusty. Он верховный наслаждатель, вожделеющий, не знаю, как so наслаждающийся. Nice. У него так много жен. So Krishna is the supreme enjoyer. Господь — Верховный Наслаждающийся. That's his position. И это Его положение. And we are sample Krishnas. А мы являемся лишь маленькими примерами Кришны. We are trying to imitate his position. Мы пытаемся подражать Его положению. So we are subordinate to him. Но мы должны подчиняться Ему. He is the Purush, and we are the Prakriti. Господь — это Пуруша, а мы Пракрити. We are thinking these are the ladies, and we are the men. But actually, in terms of Krishna, we are all feminine. Кто-то думает сейчас, что он в женском теле, о себе как женщина, кто-то думает о себе как о мужчине, но на самом деле мы все имеем женскую природу. We are feminine because our duty is to be enjoyed by Krishna. И наша женская природа проявляется в том, что мы вечные слуги, которые должны приносить наслаждение Господу. When we are in that position, then we are satisfied. We will feel pleasure. We will feel happiness. И если мы займем это положение, то мы почувствуем удовлетворение, мы почувствуем счастье. So there is more pleasure in being the servant than in being the master. На самом деле, наслаждение больше в том, чтобы быть слугой, чем быть господином. And therefore Krishna himself comes to be the servant. Даже сам Господь становится слугой. Because he sees that his devotees are getting more pleasure than him. Потому что он видит, что его преданные наслаждаются гораздо больше, чем он.
Shrimati Radharani is getting more pleasure than Krishna. Shrimati Radharani наслаждается гораздо больше, чем Кришна. Because she sees Krishna likes her. Потому что она видит, что она нравится Кришне. And so she likes Krishna. She feels pleasure that Krishna likes her. Ей нравится Кришна, и поэтому она чувствует удовольствие от того, что она тоже нравится Кришне. But she feels great. Well, she's thinking, why does Krishna like me so much? Но она удивляется, почему же Кришна меня так любит? Krishna sees the pleasure Radharani is getting is greater than his pleasure. И Господь Кришна видит, что радость, наслаждение Радхарани гораздо выше, чем его. Therefore, Krishna came as Lord Chaitanya Mahaprabhu. Поэтому Господь приходит как Чайтанья Махапрабху. And all the gopis who were with Krishna, they came as men to be associates with Lord Chaitanya. И все гопи, они приходят сюда как мужчины для того, чтобы составить окружение Господа Чайтаньи. When they were gopis, they were not able to associate very often with Krishna. В то время, когда они были гопи, они не могли много общаться с Кришной. Because the society was very conservative, and young girls could not be with a young man. Потому что в обществе были очень строгие законы, и девушки не могли много общаться с юношей. Therefore, all those gopis, they came again in Lord Chaitanya's pastimes as men. Поэтому гопи появляются в играх Господа Чайтаньи в мужском теле. And they could associate with Krishna, who had come as Lord Chaitanya. И тогда они могут составить компанию, находиться в обществе Господа Кришны, как Господа Чайтаньи. And Lord Chaitanya wants to relish the mood of the gopis. А Господь Чайтанья, он хотел насладиться настроением гопи. So Lord Chaitanya would spend a lot of time with Gadadhar Pandit. Итак, Господь Чайтанья проводил очень много времени в общении с Гадхарой Пандитом. Because Gadadhar Pandit is an expansion of Radharani. Потому что Гадхара Пандит — это одна из экспансий Шримати Радхарани. So from Gadadhar Pandit he learns what is the mood of Radharani. И так от Гадхара Пандита он понял настроение, какое же настроение было у Шримати Радхарани. And Swarup Damodar Goswami, he is the expansion of Lalita Sakhi. А Сваруп Дамодара Госвами, он является экспансией Лалиты Сакхи. And Рамананда Рай is Вишака. А Рамананда Рай — это Вишака. Рамананда Рай и Сваруп Дамодар are the two intimate associates of Lord Chaitanya. Рамананда Рай и Дамодар — это являются два ближайших спутника Господа Чайтаньи. Lord Chaitanya would spend all of his time with these devotees. In this way, he's cultivating the mood of the gopis. Господь Чайтанья проводил все свое время в общении с этими преданными, потому что он развивал в себе настроение гопи. Because the mood of the gopis is to be the servant of the servant of the servant. Потому что настроение гопи — это настроение слуги, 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 слуги. To be the servant gives more pleasure than being the master. И слуга, положение слуги приносит больше удовлетворения и наслаждения, чем положение господина. Even if you have a business, if you know any people who do business, they always have so many headaches or so worried the business. Например, если человек занимается каким-то бизнесом, его возглавляют, то у него столько головных болей из-за этого бизнеса. They have to make profit. Ему нужно делать эту выгоду. They have to pay the wages to all the people. They have to pay money every month to all the workers. Ему нужно зарплату каждый месяц своим работникам платить. They have to have customers also. У него еще покупатели, клиенты. If there's no customers, then there's no business. Нет клиентов, нет никакого бизнеса. And they have to depend on the workers. They have to take care. Ему еще, он еще зависит от своих работников, от них нужно как-то заботиться. To be the master, to run the company is all a big headache. Быть господином, вести какую-то компанию, быть главой — это большая головная боль. They suffer very much bad health, all unhealthy people. Они очень сильно страдают, у них слабое здоровье, у них так много болезней. So just think how much Krishna has to worry. He has to maintain all the universes, everything.
Смотрите, а Господь, Он поддерживает весь мир. Ему принадлежат все вселенные. He has to provide for everyone, everywhere. И Он должен обеспечить всех и везде. He has to make sure there's enough vegetables, enough fruits, enough rain, enough water. Он должен быть уверен, что у всех будет достаточно фруктов, достаточно воды, достаточно дождя. Krishna is doing everything, maintaining everything. Господь делает все, Он поддерживает всех. But it's not a problem for Krishna. И для Него это не является проблемой. But He knows His devotees are getting more pleasure. Но Он знает, что Его преданные получают намного больше удовольствия. And Krishna wants to enjoy like He wants the most. Но Кришна хочет наслаждаться так, чтобы Он наслаждался больше. Just like if someone's got something we don't have, oh, I want to get that. I want to also. Например, если у кого-то есть что-то, чего у нас нет, мы начинаем думать, о, я тоже хочу, чтобы у меня это было. I want to get too. Let me get. Я тоже хочу, чтобы у меня было. Дайте мне. So Krishna sees this one's the gopis there enjoying more than him. He wants to get that happiness. И когда он видит, что гопи наслаждаются больше, чем он думает, я тоже заполучу это наслаждение. So he comes as a servant. И тогда он приходит как слуга. We want to develop the mood of the servant. И мы должны развить это настроение слуги. Even the leader to be should be the servant leader. Даже если человек является лидером, если он что-то возглавляет, он должен быть слугой. The one who is the leader, he is also the servant. He has to serve everyone. Лидер также является слугой, он служит всем. So we want to if we have the mood to be the servant, then we will get rid, we will conquer that lust. Если мы будем находиться в настроении слуги, мы сможем победить это вожделение. The gopis are always making arrangement for Radha. To be with Krishna. Go, Radha, go. There's Krishna. You go. Гопи всегда устраивают встречи Рады с Кришной. Они всегда говорят, Кришна там, Радхарани, иди, иди. But Radharani, she's telling Gopi, there's Krishna. Go, you go, you go, be with Krishna. Радхарани им говорит, там Кришна, идите сами, идите, иди. They're not selfish. У них нет никакого эгоизма. They're not thinking, I want. Никто из них не думает, я хочу Кришну себе. We want to give Krishna to others. Они хотят дать Кришну другим. We say it's better to give than to receive. Как говорится, лучше давать, чем получать. Just like when we go for book distribution, if you give a book to someone, you feel so happy. Например, когда вы ходите распространять книги и даете кому-то книгу, этот человек становится таким счастливым. One devotee was telling me he went to Sakhalins and he was doing Sankirtan on the island Sakhalins and he met one man. He said, oh, Bhaktivedanta Swami. He said, I want all the books. Give me full set. Two of each book. One for office, one for my home. И есть такая история, один преданный на острове Сахалин, он там распространял книги, и когда он однажды дал эту одну из книг, этот человек увидел автора, он говорит, о, я хочу полный набор, один набор для меня, а один набор ко мне на работу. And then after he got all the books, then he said, I need another set for my girlfriend, get full set to put in my girlfriend's house. И когда он получил этот полный набор книг, он говорит, мне нужен еще один, еще для моей подруги. Тоже полный набор. Все книги мне нужны. Three full sets, all the books. Три полных набора он взял. Very nice. You feel so happy. Очень здорово. Krishna, so much mercy. Этот преданный чувствовал себя очень счастливым. Господь дал ему столько милости. When we give, the more we give, to Krishna, more we give to people, the more we feel pleasure. Чем больше мы даем другим, тем больше мы чувствуем счастье. Prabhupada said, I have come to America to give. Шрила Прабхупада всегда говорил, я приехал в Америку, чтобы дать. I did not come to America to beg money from them.
Я не приезжал в Америку ради того, чтобы просить их о деньгах. Я приехал, чтобы дать то, чего у них нет. Мы должны дать людям Кришну. Победить Вартилинджа просто воспевая Махамантру. Can we conquer lust just chanting Hare Krishna Mahamantra? Yes, if you chant properly. Да, если вы будете повторять правильно. Both quantity and quality. Должны быть две вещи: качество и количество. You have to chant at least 16 rounds. Вы должны повторять по меньшей мере 16 кругов. And you have to try to avoid the offenses. Вы также должны избегать совершать оскорбления. And the most common offense is inattention. И самое распространенное оскорбление — это невнимательность. So you have to find the right place and the right time to chant. Поэтому вам нужно найти подходящее место и подходящее время, чтобы повторять. Now, if you have a nice altar here, this is a good place to chant. Если у вас есть дома алтарь, то это замечательное место, рядом с которым можно повторять. But if you chant in front of a television. Но если вы повторяете напротив телевизора. Now, it's always good to chant. Нет, в любом случае это хорошо повторять. But if you're watching television at the same time chanting. Но если вы смотрите телевизор в это время. Это не очень. Это будет невнимательное повторение. А еще второй вопрос. Можно ли считать, что я хочу найти легкий путь, но побороть между ними? Can I consider it easy? This trying as an easy way to get rid of lust? What? Just to chant. An easy way? Yeah, it's the easiest way to get rid of lust. Это не то, что просто, это самый простой способ. It's the only way. Это единственный способ. С утра, сегодня повторил 16 минут, получилось. Lord Chaitanya said, no other way in the Kali Yuga. Harinama, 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 Eva Kevala. Right? No other way. Господь Чайтанья говорит, нет иного пути в этот век. You have to chant the holy name. Вы должны повторять святое имя. Так у вас есть третий вопрос? He says that he has a third question. Okay. Я вот, когда работал, я почувствовал, мне довелось ощутить настроение Чайтанья, как он описывал, но оно прекратилось, к сожалению. Так. Значит ли это, что во мне жадность проявляется, что я хочу больше, вот это эйфории, как... This morning I chanted my rounds and I complete 16 rounds, and during the day at my job I felt something like I think Chaitanya Prabhu felt something like this, but it is lasted just a few seconds, a few minutes. And now I want to get this feeling back. It means that I'm greedy for this. Greedy for, well, we should be, we have to desire. We have to have a desire for Krishna consciousness. Мы должны желать этого, желать находиться в сознании Кришны. Greed for Krishna consciousness is pure, that's transcendental. Жадность к сознанию Кришны, она трансцендентна. That's not for the body. Это не касается нашего тела. Greed for the body, greed for the senses, that's not good.
Вот жадность по отношению к телу, к нашим чувствам, это нехорошо. But greed for devotional service, greed for Krishna consciousness, that's very good. Но жадность к служению, жадность к сознанию Кришне, это хорошо. Even if you're greedy for prasadam, very good. А если у вас есть жадность даже до просады, это тоже хорошо. Greedy for preaching, very good. А для тебя это хорошо? Жадность к проповеди, это тоже хорошо. Greeding for what? Для тела. Есть чрезмерно. And this greeding for prasadam, it's a good for body? Yeah. Да. Do we have time for one more question? Yeah. Махарадж перечислял три вида служения, в том числе там коровам, преданным и божествам, да? И, видимо, он не зря это перечислял, потому что я так понимаю, что это помогает избавляться от вожделения. Но в какой форме? И вот где вот описаны, например, собственно, вот эти три вида заботы, которые можно проявлять, где они подробно описаны, и какими качествами нужно обладать, чтобы научиться проявлять заботу, не совершая грехи. Потому что, я так понимаю, вот он объяснял, что каждый из этих видов, если мы неправильно служим, то мы совершаем грех. Ну, то есть будут последствия. Это немножко пугает. Как минимум, да. Соответственно, то есть, может быть, где-то описаны какие-то качества. You said that we have to take care about three important things, about cows, about deities, and about Vaishnavas. Where we can read about this worship, about this more more detailed, where we can read this description in order to not commit some offenses. That is very dangerous to take care of these things inappropriate. In Prabhupada's books. Книга Шрилы Прабхупады. You read all of Prabhupada's books, you will understand all this. Читайте книги Шрилы Прабхупады, и вы все это поймете. Prabhupada is explaining everything very carefully. Прабхупада очень тщательно все это объясняет. You have deities, you must take care of them. Если у вас есть божества, вы должны о них заботиться. Prabhupada said, once we open a temple, temple cannot be closed. И если Прабхупада говорил, если мы однажды открыли храм, мы не можем его закрыть. И забота о коровах. Прабхупада очень любил коров. He was lamenting. He said, you know, people in America, they were so nice to me. They allowed me to bring to begin Hare Krishna movement there. He said they were very nice. They welcomed me in America. Шрила Прабхупада чувствовал огромное сожаление о том, что в Америке убивается так много коров. That's why he decided to begin his movement in America. No, I didn't see. Mm-hmm. I said they were very nice to me. When I went to America, they welcomed me. И когда я приехал в Америку, они со мной очень хорошо обходились, они меня приветствовали. But only one thing. If only they would not kill cows. Но есть только одна вещь плохая. Если бы они не убивали коров. In America they kill so many cows. В Америке убивается так много коров. And Prabhupada wrote so much about the importance of cow protection. И Прабхупада очень много написал о важности защиты коров. And Prabhupada inspired the devotees to begin farms. Like in Australia and in America, where the devotees are taking care of cows. И Шрила Прабхупада вдохновил так многих преданных открывать фермы в Австралии и в других местах, где сейчас преданные заботятся о коровах. So Prabhupada has written about all of these things. It's in the scriptures, not only Prabhupada. It's in all of our scriptures. И Шрила Прабхупада об этом подробно пишет в своих комментариях. Но не только в комментариях, это также пишется в самих писаниях.
Prabhupada is just communicating what has been taught over the centuries in the past, everywhere. The teaching is there. Шрила Прабхупада просто объясняет, что как нам понимать эти учения, которые идут сквозь века, то есть как мы должны понимать правильно эти писания. Vaishnav aparat, very serious. Vaishnava aparatha, это тоже очень серьезная вещь. The mad elephant offense. If you offend the devotee, it's like a mad elephant offense. Это сравнивается с безумным слоном, если человек совершает вайшнава апаратху. The elephant comes in the garden, will destroy everything. Слон, который пришел в сад, он уничтожит все в этом саду. So must be very careful in dealing with devotees. Поэтому будьте очень внимательны в своих отношениях с преданными. We must be very careful taking care of devotees. И мы должны быть очень внимательны заботиться о божествах. We must take care of the cow. И мы должны заботиться о коровах. Prabhu asking the first question, maybe. He can ask. Я люблю воспевать. Ну, я иногда чувствую, что внимательно, иногда какой-то. И я пытаюсь найти баланс. И когда я нахожу баланс, и мне хочется, чтобы остальные пели, то считается ли это моим желанием? Как бы нет же иного пути. Почему вы не пеете постоянно? Ничто же не мешает. И вот не знаю, как быть. Одному не хочется, одному испытываешь какое-то чувство гордости. Вот у меня какой-то там голос. А когда с преданными, ну, вместе, да, то единство, чувствуешь духовную энергию. Вот. Вопрос ответ. Вопрос какой? Вопрос? Я не поняла. Какой вопрос задать? Сам сказал. Как заставить? Как воодушевить преданных, чтобы они пели? Не вместе со мной, а вот свою мелодию там. Ну просто чтобы пели. Sometimes I chant, I sing Hare Krishna Maha Mantra, and I felt that I want that everyone chant with me. And how can I make other people chant Hare Krishna Maha Mantra? Well, it's a very nice desire. Это тоже очень хорошее желание. Just keep that desire. Оставьте это желание при себе. Krishna will tell you how you can do that. Господь обязательно вам подскажет, как вы сможете это сделать. Krishna will speak to you from the heart. He will inspire you how to give the holy name to others. Господь обязательно подскажет вам через ваше сердце, как вы сможете вдохновить преданных на то, чтобы они воспевали. You can be like Lord Nityananda. Вы можете быть как Господь Нитянанда. Lord Nityananda was sent by Lord Chaitanya to go door to door. Sometimes I feel it. Господь Чайтанья послал Господа Нитянанда, и тот ходил от двери к двери. So you go door to door. You also go door to door. Тогда вам тоже нужно ходить. Don't go to every door in Благовещенск. Постучите в каждую дверь города Благовещенска. And when they open the door, you fall at their feet. И когда вам откроют, падайте в ноги. And take their feet and say, please chant Hare Krishna. Хватайтесь за ноги и говорите, повторяйте Хари Кришна. Lord Nityananda would do that. Господь Нитянанда делал это. And he was a big, tall person. Это был очень высокий, большой человек. Yeah. But he would fall at their feet and grab their feet and say, please chant the holy name. Но он падал к ногам, хватал эти ноги и говорил, пожалуйста, повторяйте Махамантру Хари Кришна. Боло Кришна!
Bajo Krishna, Koro Krishna Shiksha. Chant the name of Krishna, worship Krishna, read the book about Krishna. Повторяйте имена Кришны, служите Кришне, читайте книги о Кришне. Yeah, you can say it. Вы можете также говорить. Okay. Every door. У каждой двери. Request everyone. Chant the holy name. Просите всех, повторяйте Харе Кришна. Lord Nityananda will be very pleased with you. Господь Нитинанда будет очень вами доволен. Because you're taking up his work. You're doing his work for him. Потому что вы будете выполнять за него его работу. You can also do, not only him, all of you also. Вы тоже можете так же делать, не только он. If such a nice young woman come to the door, then every gentleman. Oh yes, Hare Krishna. Если такая молодая замечательная девушка придет к его двери, то он скажет: да, конечно, Харе Кришна. Окей, Харе Кришна. Харе Кришна. Джай.